Деятельность. Я знал про юбилей. То есть блоги, они нужны для чего? Чтобы мы рассказывали про себя. И рассказывать про себя нужно. Мы считаем, да, зачем? Это социальные проекты. Многие считают, зачем рассказывать про социальные проекты? Люди должны знать героев в лицо. Это первый момент. Люди должны знать, к кому обращаться за помощью. Люди должны знать, чем вы занимаетесь. И тогда не возникнет вопросов, а кто вы такие? А вот мы уже 20 лет работаем на рынке социальных услуг. Прекрасно. Расскажите, что вы делаете? Где можно про вас посмотреть? А ничего нет. Вот этот ресурс, это уникальная возможность, которая позволяет это использовать. Пожалуйста. Используйте для того, чтобы быть Более того, этот блог вы опять же настраиваете под себя так, как вы хотите. Это будет не будет другой сайт, это будет тот же самый ресур, та же самая платформа. Вы сразу видите и почту, и свои документы, и фотографии. Все находится вместе. Вам нужно иметь только одно единственное. И о котором мы говорили, идентификатор, а мы, мы о нем будем говорить немножко